сначала спасибо вам. I want to thank Roman for inviting me back Я хочу поблагодарить Романа за то, что он меня сюда пригласил. and for continuing to have the vision for И education. за то, что он продолжает осуществлять свое видение о том, как необходимо обучать своих сотрудников. And I'm particularly excited to talk about what we're going to talk about today. И как раз вот об этом я буду сегодня говорить, это моя страсть, это то, что меня волнует. Today I want to do something a little bit different than I normally do. И сегодня я хочу проделать нечто отличное от того, что я обычно делаю. I realized as I was sitting here that I've spent almost half my life talking about this. Вот когда я там внизу сидел, а вокруг клубились люди, я вдруг понял, мамочки родные, пол жизни я вот этим всем занимаюсь. And you know, when I was in The Secret, during that time I was really talking about a lot of science. Когда я снимался в «Секрете», когда писалась эта книга, фактически тогда я говорил об очень большом количестве научных сведений. The law of attraction and energy and vibration. Закон притяжения, энергия, вибрации. That was important to me. Тогда это было очень важно лично для меня. Because I needed to understand that all this was real. Потому что для меня было важно понять, что все это реально, все это имеет место быть. As much as I wanted to believe that we could create our realities, Я хотел верить в то, что каждый человек способен создать свою собственную реальность. I wanted to get some kind of scientific proof that we could really do this. И мне хотелось найти научное подтверждение тому, что мы действительно можем творить сами свою жизнь. So I spent a lot of years researching and then teaching all of that science part of it. И поэтому много лет я провел в исследованиях и в преподавании вот этой именно научной части, научного обоснования всего этого. But over the past few years, my focus in this area has changed pretty dramatically. Но за последние несколько лет вот мой фокус, центр моих интересов очень серьезно сместился. Because what is this all about? Потому что я задал себе вопрос, а вообще, о чем идет речь? Why do we want to learn any of this? Зачем мы вообще, вот почему нам вообще хочется всему этому учиться? You know, in America, a lot of people are attracted to this conversation because of money. В Америке очень многие люди интересуются всеми этими вещами. Почему? Потому что они хотят деньги. Because they believe that money will make them happy. Потому что эти люди верят, что деньги смогут сделать их счастливыми. Some of you may have already learned that that's not true. Возможно, кто-то из сидящих здесь в этом зале уже знает, уже научился на собственном опыте, что это совсем не так. Can money make you happy? Могут ли деньги сделать вас счастливыми? It can facilitate happiness. Они могут ускорить ваш приход к счастью. Sometimes it's easier to do the things you want, create the things you want when you have money. Иногда с помощью денег легче становится приобрести то, чего вы хотите, выиграть то, чего вы хотите. But remember, the end goal isn't money. Но самое главное, поймите, что деньги – это не значит счастье. In America, they don't believe that until they experience it. В Америке люди, как правило, не верят в это утверждение до тех пор, пока они не заработают деньги, деньги есть, а счастья нет. So what causes happiness? А что является причиной счастья? And what causes sadness? А что является причиной грусти, печали? What causes worry? А что приводит к беспокойству, к тревоге, Or frustration? к отчаянию, Hopelessness? безнадеге Hopefulness? или, наоборот, к надежде? We do that. Мы сами создаем эти чувства. The science that I like to talk about now И вот сейчас я хотел бы объяснить некоторые научные факты. is what's going on up here. И вся эта наука, она происходит вот здесь, в мозгу. So our brain is constantly creating chemicals, our body is creating chemicals and hormones. Постоянно наш мозг, наше тело производит какие-то химические вещества, производит гормоны. And those influence how we feel. И именно эти химические вещества и гормоны влияют на наше самочувствие. When it comes down to it, our experience of reality is body chemistry and our interpretation of it. И поэтому наше восприятие реальности фактически зависит от тех химических веществ, которые вырабатывает наш организм, и от того, как мы к ним относимся, как мы их воспринимаем. There are things in life that interest us, that we're pulled to, that light us up. И если нас что-то интересует в этой жизни, то мы загораемся, мы притягиваемся к этому. And so we're constantly seeking ways to feel good. И поэтому мы постоянно ищем способы хорошо себя чувствовать. Life is good Жизнь прекрасна, if we say so. если мы так говорим. We have all the possibility, all the potential to live a good life regardless of money. У нас есть все возможности, у нас есть огромный потенциал для того, чтобы проживать свою жизнь прекрасно. И даже в том случае, если мы не говорим о деньгах. If we say so. Если мы будем говорить, что жизнь прекрасна. What you all do with this company И вот что вы здесь делаете в этой компании, is amazing. это просто потрясающе. You're really helping people. Вы действительно помогаете людям. You can feel fantastic about your contribution. И вы можете чувствовать себя замечательно благодаря этому. Every person whose life you touch is
is made better by you. И когда вы касаетесь жизни какого-то человека, знайте, он становится лучше. И он становится лучше благодаря вам. So you should feel particularly deserving of feeling good. Поэтому вы можете и вы должны понимать, что вы достойны того, чтобы постоянно себя прекрасно чувствовать. After teaching law of attraction for 20 plus years, Я обучал людей закону притяжения больше 20 лет. I've learned that one of the biggest mistakes that people make when they start with this И я узнал, что одна из самых больших ошибок, которую делают люди, изучая все это, is they truly don't take the time at the beginning to decide what will make me happy. заключается в том, что вот в самом начале, когда человек начинает изучать эту тему, он не дает себе ни труда, ни времени задать себе такой вопрос. А что делает счастливым лично меня? But before you can decide that, Но до того, как вы это решите для себя, you have to decide who you are. вам необходимо понять, а кем я на самом деле являюсь. When you're using the law of attraction И вот когда вы используете закон притяжения to create a life that you love, для того, чтобы создать себе ту жизнь, которую вы хотите, the first thing you need to know самое первое, что вам необходимо знать, is who do I want to be in this vision? это ответить себе на вопрос, кем я хочу быть, кем я хочу стать, каким в соответствии с моим видением. Because let me tell you something. Потому что я хочу сказать вам сейчас вот что. If your vision for yourself is pretty different than your life right now, Если то видение, которое у вас есть, очень сильно отличается от той жизни, которой вы сегодня живете, who you are being has to change. то, кем вы являетесь сегодня, та личность, она должна измениться. Just because we've been one way our whole life, Именно потому что в большинстве случаев всю свою жизнь мы идем по одним и тем же рельсам. that doesn't mean you can't be something else starting right now. Это совершенно не означает, что прямо с сегодняшнего дня вы можете поменять свой путь. If who you're being isn't bringing you fulfillment, И если вот та личность, которой вы являетесь сегодня, не дает вам чувства удовлетворения, the good news is you get to decide what will. вы можете решить тогда, а какой личностью вы хотите стать. And when you change who you're being, И если вы изменитесь, the actions you take will change. изменятся и те действия, которые вы делаете. The people and the situation you attract will change. Тогда вы начнете притягивать в свою жизнь других людей и другие ситуации. Believe it or not, that's the most important thing I'm going to say today. Вы можете мне верить, вы можете мне не верить, но вот то, что я сейчас сказал, это самое главное послание, которое сегодня я вам привез. And the other part of this whole conversation is whether or not you understand the law of attraction, what I'm saying will work. И еще, что я хочу вам сегодня сказать. Когда вы поймете, как именно работает закон притяжения, именно тогда он начнет работать лично для вас. Here's the thing about consistency. Я хочу сейчас сказать вот о постоянстве. You're always sending something out to the universe. Мы постоянно посылаем определенные сигналы Вселенной. And whether you want to look at the invisible energy that you're sending out, Это может быть в виде такой вот видимой энергии, or the conversations that you have with people, или же в виде разговоров, которые вы проводите с людьми. it's always based on who you're being. И вот этот посыл, вот эта энергия, она всегда основана на том, кем вы являетесь. And it is absolutely defining your future. И именно все это определяет, каким будет ваше будущее. The opportunity to be happy and fulfilled with life is good is huge. Возможность стать счастливым, возможность стать удовлетворенным во всех смыслах прекрасно дает компания Life is Good. As I mentioned before, looking at this logo today, it had a whole different impact for me. Сегодня, когда я вот сидел внизу, ждал выступления, и я смотрел на логотип вашей компании, во мне вот прям все перевернулось. Because it's almost like Roman is shaking all of you going, hey, life is good. Потому что, знаете, у меня возникла такая картина, что Роман Василенко, он подходит к каждому из вас, берет вот так за плечи, встряхивает и говорит: эй, слушай, жизнь прекрасна! Right, allow yourself to, yes. Да, именно так. If you say so. И если вы будете это повторять для себя, Roman can give you every tool, and he does. Роман может и дает вам все инструменты. But you got to allow those tools to work for you. Но вам нужно позволить, чтобы все эти инструменты работали лично для вас. These brains, they're computers, right? Наш мозг — это компьютер. And they work with what you give them. А компьютер работает каким образом? Что вы в него вложили, то он взял и работает. And our entire lives, this computer is being programmed. И вот всю свою жизнь мы сами программируем свой компьютер. But every single one of you is running a different program. Но у каждого из вас своя собственная программа для вашего мозгового компьютера. And you're all looking at the world through a completely different lens. И все вы смотрите на вот этот один мир через разные линзы. Now, a lot of us share the same beliefs У многих из нас одинаковые взгляды, and the same values, одинаковые ценности, but some of us do not. но у некоторых они другие. Nobody's reality is more valid than another's.
Реальность одного человека не может быть более совершенной и более настоящей, чем реальность другого человека. So how do you know if your reality is right И каким образом мы можем понять, что вот моя реальность правильная, for you? а для вас You're happy. вы счастливы, You're fulfilled. вы чувствуете себя удовлетворенным. And you have no need for anyone to agree with you. И вам все равно, вам не нужен человек, который будет с вами соглашаться вот в этом. If your happiness and fulfillment depends on agreement from others, Если ваше счастье, если ваше чувство удовлетворения зависит от того, что с этим согласен кто-то другой, I hate to tell you, you're not really happy and fulfilled. то я вас разочарую. Если это так, ребята, то значит вы несчастливы, и значит вы не удовлетворены. If you could just generate happiness with a thought at any given time, Если в любой момент времени правильными мыслями вы можете создать для себя состояние счастья, and it didn't depend on money, и это не будет зависеть от денег, and it didn't depend on anybody agreeing with what you did, и это не будет зависеть от того, а соглашается ли кто-то с тем, что вы сделали или нет. if you could just be who you truly want to be, Если вы можете себе позволить быть тем, кем вы по-настоящему являетесь, wouldn't that be great? то разве вот именно это не будет замечательно? Here's the thing about all that programming. И сейчас я хочу сказать вам вот что насчет программирования своего мозга. You can change it. Вы можете изменить это программирование, But here's the other thing. It's going to take a little bit of time. но для этого нужно время. You spent your whole life wiring this. Вы проводите часто всю свою жизнь, создавая определенную программу. You've been having the same conversation with yourself your whole life. И всю свою жизнь вы разговаривали с собой на одном языке. So it's no wonder that everything seems so true to you. И поэтому, конечно же, ваша жизнь, ваши взгляды казались вам единственно правильными и возможными. But if that wiring isn't fulfilling you, Но если эта ваша мозговая программа больше не удовлетворяет вас, if it's not serving you, она не служит больше вашим интересам, then you probably ought to change it. то тогда, наверное, эту программу нужно менять. Well, we have to reprogram, right? So we have to put in new data. Мы должны перепрограммировать свой мозг. Каким образом? Мы должны дать ему новую информацию, новые данные. We have to change the consistent conversation that we have with ourselves, consciously and consciously. Мы должны поменять вот этот постоянный разговор, который мы сознательно и бессознательно ведем сами с собой. So we live in a universe that's all energy, right? Мы живем во Вселенной, где все энергия. We are energy, our thoughts are energy. Мы энергия, наши мысли — это энергия. And when we have a thought, we are literally impressing it into the energy that is the universe. И когда у нас появляется мысль, то мы эту мысль фактически впечатываем в ту большую энергию, которую мы называем Вселенной. And it has an impact. И это имеет значение. When you have a thought, you begin to create reality. Когда у вас появляется мысль, вы фактически начинаете создавать соответствующую ей реальность. Literally, molecules, energetic molecules, go into motion. То есть ваша мысль приводит в движение молекулы. And the universe begins to work to move into alignment with the thoughts you are having. И тогда Вселенная начинает двигать свои молекулы, чтобы они пришли в унисон с той энергией, которую вы в мыслеформе выдали. The universe isn't judging, is this going to make them feel good? При этом Вселенная не думает так, ну вот эта мысль или вот это действие сделает этого человека счастливым или нет. In fact, it's not deciding anything. На самом деле Вселенная вообще ничего не решает. It is there at your disposal every moment for the purpose of creating your experience of reality. Вселенная находится здесь всегда, в любой момент времени. Она находится в вашем распоряжении для того, чтобы создать ту жизнь, создать ту реальность, которую вы хотите, которую вы ей заказываете. So there are a couple of things that happen. Energetically, in the physical, things begin to manifest. И вот когда вы думаете, происходят определенные физические вещи. То есть вот, ваши мысли, они начинают себя проявлять в физическом смысле. The universe starts to work on your desire in the moment that you have it. И вот когда у вас появляется какая-то мысль или какое-то чувство, Вселенная немедленно начинает действовать в соответствии вот с этим сигналом, который вы ей послали. And it is acting in accordance with exactly the vibration that you're sending out. И Вселенная действует абсолютно точно в соответствии с той вибрацией, которую вы ей посылаете. Which means И это означает, that if you're doing this visualization or whatever you're doing to create this reality, что если вы, например, визуализируете или делаете еще что-то для того, чтобы создать желаемую вами реальность, but while you're doing it, you're filled with feelings of stress и вот вы это делаете, но при этом в это же время вы полны стресса or uncertainty или неуверенности, or attachment, which I'll talk about in a minute, или же какой-то привязанности, then what you're going to get back is going to be permeated with that energy. то что вы получите назад? Что вы получите в результате? Вы получите нечто, что будет наполнено энергией вот всех этих чувств, которые вы испытывали. Because that's what you're putting out, and that's what the universe is in that moment aligning with. Потому что именно это вы посылаете Вселенной, и именно с этим сейчас Вселенная начинает работать.
So you want to be very mindful about how you're feeling if you're going to do a visualization practice, which I highly recommend. Поэтому, когда вы собираетесь что-то визуализировать, пожалуйста, будьте очень аккуратны со своими чувствами. People start this, they learn about the law of attraction and they get excited and they start this work. Многие люди узнают о законе притяжения, они сразу полны энтузиазма, и они начинают использовать его. And like I say, most of the time they skip the whole part about who do I want to be. И в большинстве случаев они просто пропускают вот эту начальную, самую важную часть, а кем я хочу быть. They assume that money and cars and houses are going to bring them fulfillment. Они сразу же считают, ага, так, домов настрою, машин накуплю, денег насобираю, все, буду счастливым, довольным. So they cut out the pictures and they do the meditations. Они вырезают картинки, наклеивают на доску, они медитируют. But if they don't believe they deserve it, Но если при этом они не верят в то, что они по-настоящему достойны этого, and if the majority of their day they're actually subconsciously going, this is never going to happen, и если большую часть дня в своем подсознании они сами себе говорят, не, ну это со мной не произойдет, конечно, но это не для меня, then guess what? It probably won't. то, вы знаете, скорее всего, этого действительно с ними не произойдет. Or what happens is you manifest the stuff, Или что происходит? Вы выражаете определенные вещи, but in your visualization you forgot to build in fulfillment. но вот когда вы визуализируете, вы забываете о чувстве удовлетворения. You forgot to build in the fun. Вы забываете в эту визуализацию встроить чувство удовольствия от полученного. And here's another thing a lot of people leave out. И еще очень многие люди что опускают. How is me, being who I wish to be, Вот как я, такой, каким я хочу быть, going to add value to others? сможет дать что-то хорошее другим людям. You get that great feeling. У вас будет это замечательное чувство внутри. It's a unique feeling, Это уникальное чувство. and it comes from you understanding that you matter. И это чувство будет возникать потому, что вы будете понимать, ну, мое существование на этой земле имеет значение. Now you're already doing that in this business. Мы можем это делать в этом бизнесе. I mean, Life is Good is all about contributing value. И вообще вся эта компания, весь этот бизнес Life is Good как раз о том, чтобы помогать другим. The fact that you chose this company should make you feel awesome. И уже тот факт, что именно лично вы выбрали эту компанию, уже этот факт должен делать вас счастливыми. You should be thrilled that you were drawn to a company that does so much good. Вы должны быть счастливыми, наслаждаться тем, что вы смогли выбрать ту компанию, которая делает столько добра другим людям. And for those of you who have found great success in this company, И вот те из вас, кто достиг в этой компании реально большого успеха, that reward should be an indicator that you made a wonderful decision. All that, the money that you're making, for example. это как раз и является самым таким вот указателем. Я сделал правильное решение, и это решение мне и деньги принесло, и много удовлетворения. So, aside from the good you're doing, just through the work that the company is doing, what else can you do? И вот вы работаете здесь, компания работает вместе с вами, на вас, вы работаете с компанией, и это очень здорово. When you look out into the world, Когда вы смотрите на этот мир, where do you see a need? где вы видите себя? You may not have ever thought of yourself as someone who could fulfill that need. Возможно, вы не думали о себе вот в таком качестве, как о человеке, который вот реально может оказывать большое влияние на этот мир. But what if you are? Ну а что, если вы являетесь таким человеком? And guess who gets to decide? И вам нужно решить для себя, это так или нет. Now, it will mean taking different action. А если вы решите, что вы такой человек, то тогда нужно действовать по-другому. It may mean stepping outside your comfort zone. Это может означать, что вам придется выйти за пределы своей зоны комфорта. And that's where growth comes from. И вот именно тогда происходит рост. It's that growth and personal evolution Вот этот рост, это и есть такая личностная эволюция. that is the juice of life. И это и есть самое главное в жизни. When you feel stagnant, when nothing's happening, Когда вы чувствуете, что вы загниваете, когда ничего в вашей жизни не происходит, it's easy to start to feel worthless. легко в такой ситуации чувствовать безнадегу. Even if your bank account is filled with money. Даже если при этом у вас в банке лежат миллионы. All of this change starts first with the decision and a commitment to yourself. Все перемены начинаются с решения и с того, что вы решаете что-то делать. The time you spend deciding who you want to be, И вот то время, которое вы проводите, решая, кем вы хотите стать, what you want to feel every day, что вы хотите ощущать, какие чувства вы хотите испытывать каждый день, and the impact you want to make, и какое влияние на людей, на этот мир вы хотите оказывать. it's the best investment in time you can make. Это самое лучшее использование времени, которое только может быть. One, because you're being intentional and focused, you have a target, you're doing something for a reason. Ну, во-первых, в этот момент вы настроены на цель, вы создаете для себя эту цель, вы живете для чего-то, And you're sending a powerful, strong, consistent signal и вы посылаете очень мощный, такой постоянный сигнал energetically энергетически to the universe. нашей Вселенной. This is who I am.
Вот это я такой. This is how I want to feel. Вот так я хочу себя чувствовать, ощущать. And this is the impact I want to make. И вот такое влияние на эту жизнь я хочу оказывать. I promise you that if you are lacking any kind of motivation in your life, И я обещаю вам, что если в вашей жизни есть хотя бы какая-то мотивация, it's time to start thinking bigger than yourself. уже настало время думать более широко, более грандиозно, чем вы привыкли. So what I'm telling you about how you can change your perception of reality, И вот сейчас я говорю вам о том, как вы можете изменить свое восприятие реальности. that's just fact. Это просто факты, это научные факты. So it's now up to you to decide, am I going to take that on? И теперь вам нужно самим решить, я воспользуюсь этими знаниями или пройду мимо. So you do what it takes. Поэтому, если вы чего-то хотите, делайте то, что нужно для его достижения. No matter how uncomfortable it is. И даже если это будет очень неудобно. The only reason that it's harder for us as adults Единственная причина, почему вот для нас, взрослых, Если- достижение чего-то труднее, is that we have all of this noise in our head. заключается в том, что когда мы взрослые, у нас в голове звучат вот эти вот голоса, которые нас останавливают. We have all these opinions of other people. Мы же слушаем мнение всех этих людей вокруг себя. We've let their value system affect ours. У нас же происходит что? Их система верований и представлений влияет на нас. Well, they couldn't do it, I guess I can't. Ну вот они не могут это сделать. Я, наверное, тоже не могу. Meanwhile, you can look out in the world and see that there are countless people who have found happiness. Если мы внимательно посмотрим вокруг себя, мы найдем много людей, которые сумели найти счастье. Who do not have the luxury of sitting in a room like this making the kind of money you're making. Но мы можем найти и много людей, у которых нет этого счастья, которые не могут себе позволить сидеть вот в этом зале, зарабатывать те деньги, которые вы зарабатываете. And yet they're happy because nobody told them they shouldn't be. Но при этом они счастливы. Почему? Потому что никто не сказал им, что ты будешь счастлив только в том случае, если ты будешь сидеть в этом зале. Or they didn't believe them when somebody told them that. Или даже если им так говорили, они в это не поверили. They chose, as all of you can, Они выбрали, как может сделать любой из вас, to filter out the noise and the opinions of others. отфильтровать вот мнения других людей, все эти посторонние шумы. And it's based on that special essence of who you are, your passions, your abilities, which are different than those people. Ваше видение – это ваше видение. Оно основано на ваших целях. Оно основано на ваших желаниях. И не имеет ничего общего вот с этим другим человеком или с этими другими людьми. And when you learn to isolate yourself from that, И когда вы научитесь изолировать себя вот от всего этого, when you can understand that if information you're getting doesn't further you towards your vision, и если вы поймете, например, к вам пришла информация, которая не продвигает вас в направлении того, чего вы хотите достичь, you need to learn to filter all that out, and you can. вам нужно научиться, и вы можете этому научиться, отфильтровать вот эту ненужную вам информацию. But the thing that's going to keep that going, even in the hardest of times and with all these people telling you you can't, И вот когда вы стремитесь к чему-то, ситуация сложная, все эти люди вокруг вас отвлекают, говорят вам, у тебя не получится, is the power of your vision то сила вашего видения and how you're going to feel as a result of realizing it. и понимание того, как вы себя будете чувствовать, когда вы получите то, чего хотите, вот это будет помогать вам. When you think about who you want to be, Когда вы думаете о том, кем вы хотите стать, think about all the things you'll do when you get there. подумайте, представьте себе все те вещи, которые вы будете делать, когда вы станете тем, кем вы хотите. Like, really make an exhaustive list. How will your life be different when you're this? Представьте себе, как изменится ваша жизнь, когда вы получите то, что вы хотите получить. What will you do differently than you're doing now? И что вы тогда будете делать по-другому, отлично от того, что вы делаете сейчас. And you need to act in alignment with a belief that you do deserve the best. И нужно действовать в соответствии вот с этой мечтой, которая у вас есть, с этим желанием, для того, чтобы вот стать лучшей версией самого себя. You're not doing this to prove it to anyone else or even the universe. Не нужно делать что-то для того, чтобы доказать кому-то или даже Вселенной что-то. You're doing it to prove it to yourself. Нужно делать что-то для того, чтобы доказать это себе. Self-care is extremely important. So if you're not doing that, you will want to start. И забота о себе – это очень важная вещь. И если вы о себе не заботитесь, начинайте это делать. What stops a lot of people when they have an inspired idea Когда у человека есть какая-то вдохновляющая его идея, то часто его вот что останавливает. is that they feel like they have to have the whole thing figured out. Такой человек считает, что так, ну у меня есть вот такая идея, она меня вдохновляет, и так, и передо мной же должен быть ясный план, я должен четко видеть, когда, куда, что я должен делать. They want to know every step of the way before they even take the first step. They want assurance. И до того, как они сделают первый свой шаг, они уже хотят видеть весь путь в деталях, они хотят иметь уверенность. I want you to consider, though, that if you try to make the entire plan Но я хочу вам сказать, что если вы попытаетесь сделать вот такой вот весь план очень четкий, точный, all by yourself, самостоятельно, you're using
the limited knowledge and information you already have, то в этом случае вы используете те ограниченные знания и информацию, которая у вас уже есть. which is what's gotten you right where you are. И вот эта вся информация, она вас ведь и привела к тому моменту, в котором вы сейчас находитесь. So if you're stuck in a place, И поэтому, если вы застряли, why would you think that more of the same thinking is going to move you from it? то почему вы думаете, что если вы будете продолжать точно так же думать, только просто больше, то это как-то изменит вашу ситуацию? This whole thing is so much simpler than most people make it. Все намного проще, чем думает большинство людей. If you want to know the next step to take, Если вы хотите знать, какой следующий шаг мне нужно предпринять, and it's not clear to you, и вам не ясно, stop thinking about it. прекратите об этом думать. Get clear on the end result that you want. Четко представьте себе конечную цель, куда вы хотите прийти. Get into the feeling of how you want to feel when it happens. Представьте себе те чувства, которые у вас будут, когда вы достигнете того желаемого. Watch what shows up, И дальше наблюдайте, какие варианты возникнут. especially things that are unusual or out of the norm. Особенно наблюдайте за теми, может быть, необычными вещами, которые вдруг начнут возникать в вашей жизни. And that could be something in the external physical world, Это может даже быть нечто такое мистическое, or it could be just an idea of what to do next. или у вас может возникнуть просто идея, что делать дальше. The key is you take action on what shows up and you don't overthink it. И вот когда у вас появляется это, действуйте. И не надо сидеть и думать очень много. Действуйте. Eventually, the way will show itself if you keep taking action. Если вы будете пошагово действовать, в результате весь план развернется перед вами. And that way may show itself as a definitive plan. И вот тогда этот план уже как бы станет вам ясен и понятен. So if you're struggling with a plan, И если вы вот сражаетесь со своим планом, you just need to relax. просто вот, расслабьтесь. Let go of trying to figure it out. Потому что все само решится. And just let it come to you, Просто вот расслабьтесь и позвольте, чтобы эти шаги пришли к вам сами. because I promise it's trying to. Потому что это так и происходит, я обещаю вам. Эти шаги хотят войти в вашу жизнь, но вы боретесь. One of the biggest ones is gratitude. И одна из самых главных вещей – это благодарность. When you think, when you're in a state of gratitude for anything, Когда вы испытываете благодарность за что-то, you're basically sending the signal, this is awesome. то, будучи благодарными, вы посылаете сигнал «это замечательно». And the thing is about gratitude, the gratitude you have for little things can be just as powerful as the gratitude you have for big И things. вот что интересно, мы можем испытывать огромную благодарность и даже за что-то маленькое. То есть это не должно быть обязательно что-то большое. Даже если это какая-то мелочь, но мы за нее можем испытывать большую благодарность. Everybody in this room who is a part of this company Все те, кто есть в этой комнате, все те, кто является частью компании Life is Good, should have life is good on the top of their gratitude list. должны поставить свою компанию Life is Good первым пунктом в списке благодарностей. I've talked to and worked with a lot of companies. Я выступал во многих компаниях, But the commitment to the development of you is just really inspiring to me. но вот в этой компании я вижу то, что меня очень вдохновляет. Это преданность и решимость компании вкладываться в ваше развитие. So Roman has developed a culture here for your growth. Роман Василенко создает здесь культуру, специальную культуру, в которой каждый из вас может расти. You've got these products and services that are generating wealth for you. И здесь обеспечиваются все те нужды ваши, с помощью которых вы можете зарабатывать. And you're making fantastic impact on people. Вы оказываете огромное влияние на других людей. And now here I am talking to you about how to make it even better. И вот сейчас мы говорим с вами о том, как вы можете стать еще лучше. Because the company really cares about you. Потому что компания действительно заботится о вас. So gratitude. I highly recommend making gratitude lists on a regular basis. Итак, благодарность. Я вам очень рекомендую постоянно составлять такой вот список благодарности. And I know that's a very simple, like everybody says to do that. Я знаю, что это простая вещь. Все это рекомендуют. Why do you think everybody says it? А почему все рекомендуют? Как вы думаете? Because it's really the shortcut to all of this. Потому что это короткий путь к успеху. And when you understand that the moment you have the thought of your vision, that the creation process has begun, И когда вы видите, что вот визуализируете, да, видите ясно, что уже процесс творения вашего желаемого начался, that means you get to be grateful for it before it even shows up. то это означает, что вы уже должны за это быть благодарны, даже если еще результаты какие-то реальные не появились. So you're basking in a feeling of gratitude for something that you don't even see yet, И вы уже должны испытывать благодарность за что-то, что вы еще пока даже не видите. which is basically telling the universe, this is now, И Вселенная в этом случае воспринимает это как происходящее в данный момент уже. which can only accelerate the manifesting process. А это все ускоряет процесс осуществления желаемого. Is that sometimes your direction will go boop, right in the middle. Очень часто направление к цели, оно будет не тут, как вы воображали, а где-то в середине. Now some of us get freaked out when that happens, У нас очень много всяких сомнений иногда в голове. Ну как же это произойдет? because our brain says, no, that was the goal I had.
Потому что наш мозг будет говорить нам, нет, нет, вот это не туда ты идешь, вот у меня та цель была. But somewhere along the way, sometimes things happen where you get inspired to do something even bigger. Но случается так, что вот вы идете по пути к своей цели, и вот где-то посередине пути вас вдохновляет нечто еще более грандиозное. And so your ego says, you're indecisive, you can't decide. И тогда ваше эго говорит, какой ты нерешительный, ты не можешь принять решение. You have to make this first thing work. Ты сначала должен, вот чтобы эта первая твоя мечта осуществилась. But that's not true. Но это неправда. But it's actually there for you to do. Но раз это появилось, именно это и нужно вам делать. Because you've said, I want to feel this. Потому что вы ведь сказали, я хочу себя так чувствовать. So the universe responds with, well, here's your first step or first few И Вселенная тогда говорит, вот это твой первый шаг для достижения. that you have to take Тебе нужно сделать этот шаг, to even get to the point where you would veer off. чтобы просто дойти до того пункта, где, может быть, ты пойдешь в другую сторону. In other words, your destiny is over here. То есть ваше направление вот такое. But if you get attached to it being here, Но если вы привяжетесь к тому, чтобы сидеть вот только тут, and in the face of inspiration, say, no, I'm going to do this because I decided I was going to do this, и вот когда появляется новое вдохновение, вы говорите, нет, я вот тут вот решил здесь сидеть, вот этого достичь, и вы остаетесь тут, then all of the benefit of this bigger idea just gets tossed away. And by the way, you may not have been meant to go here anyway. и тогда уходит эта большая вдохновляющая идея, которая возникла. И очень часто в результате оказывается, что вот эта вот цель, которую вы вначале себе ставили, она вообще была не ваша. Is that clear? You were meant to be here, but you had to start going in this direction to even get to the road to go to here. Да, то есть вам просто для того, чтобы достичь вот, то есть эта цель была для вас главной, вы не знали этого. И поэтому вначале вам дана была эта, чтобы вы пошли, а потом, когда вы пошли сюда, вас разворачивают в другую сторону, для того, чтобы вы достигли своей настоящей цели. I think that you'll find, if you look out in the world, И если внимательно посмотреть в этот мир, that people who are truly, fully self-expressive, вы обязательно найдете в нем людей, которые вот полностью самовыражаются. whether or not you would ever do those things they're doing, И не имеет значения, вот вы стали бы делать те вещи, которые делают эти люди. there is something attractive and inspiring about just the act of full creative self-expression. Но когда вы видите вот такого человека, который полностью самовыражается, в этом есть что-то приятное, в этом есть что-то, на что хочется смотреть, чему хочется следовать. Personally, it's one of my biggest inspirations when I see somebody who's playing full out. И лично для меня большое удовольствие наблюдать за человеком, который вот действительно полностью самовыражается. Who has the bravery to live that life, that vision of themselves, despite what anyone else says. Я восхищаюсь этими людьми, которые имеют мужество жить вот и самовыражаться так, как они хотят, независимо и часто в противовес тому, чего хотят от них другие. Because when you do that consistently, when you decide you're going to be and you do it consistently, you be it consistently, Потому что если вы решаете, нет, я буду постоянно и верно делать именно это, you will attract new people. вы начнете привлекать в свою жизнь других людей. People who resonate with this authentic expression of you. Людей, которые будут в резонансе вот с вами, вот с таким самовыражением вашим. Happiness doesn't have to wait for the thing to happen, and it shouldn't. Счастье не обязательно должно ждать того момента, когда произойдет то, чего вы хотите. Ideally, the action steps that you're inspired to take will bring you joy. They should be fun. И идеально, когда вы уже начинаете только ступать на тот путь, который приведет вас к вашей цели, вы уже можете начать получать удовольствие. Even if they do move you out of your comfort zone a little. Даже если вам приходится выйти из зоны комфорта. But when you get used to moving through your comfort zones, Но если вы привыкаете выходить из своей зоны комфорта, when you get used to feeling the fear and doing it anyway, когда вы привыкаете бояться, но делать все равно то, что нужно, and when you do all that and don't die, и когда вы все это делаете и, о удивление, остаетесь живыми, не помираете, then your brain learns, oh, тогда ваш мозг озаряется. I guess this isn't as dangerous as I thought. Ага, так оказывается, это не так опасно, как я думал. Maybe discomfort means that something amazing is about to happen. И может быть, вот этот дискомфорт, который я испытывал, в результате приводит вот к такому удовольствию. And maybe the fear means I'm on the edge of a tremendous breakthrough in my life. И может быть, страх, который я испытываю, всего лишь означает, что я стою на пороге чего-то необычного и прекрасного. You may not believe me now, but you'll get to a point where you'll be wanting the discomfort. Может быть, вы мне сейчас не поверите, но если вы будете идти этим путем, обязательно настанет момент, когда вы захотите вот испытывать такой дискомфорт. So, meditation. Медитация. There's a million different ways to do it, Есть миллион различных способов медитировать, and people are really in their heads about it. и у народа есть всевозможные идеи на этот счет. They say, I can't do it, I got too many thoughts. Некоторые говорят, я не могу медитировать, у меня в голове сразу миллион мыслей, Thoughts aren't the enemy of meditation. но мысли — это не враги медитации. There's this conversation that meditation is all about emptying your mind. Часто говорят, что медитация нужна для того, чтобы полностью опустошить свой мозг, свой разум. Your brain is designed to think. Ваш мозг был создан для того, чтобы думать. Most of the time, you don't set out to think something, it just happens. И ведь мы с вами не говорим нашему мозгу, ну давай думай, он думает сам по себе, постоянно. So you're going to have thoughts when you meditate, so congratulations. И если во время медитации у вас есть мысли, слава Богу, поздравляю вас. Meditation is an intentional time that you take out of your day, Медитация — это время, которое вы специально выделяете на протяжении своего дня. and it doesn't even have to be spiritual. И
И она может быть даже не духовной, в кавычках. You don't have to do special things, have a special rooms, play special music. Для этого не нужно ставить специальную музыку, заходить в специальную комнату, одевать специальное платьице или штанишки. It's just an intention. I'm sitting down now to meditate. Это просто намерение. Я сейчас сажусь, и я сейчас буду медитировать. And you don't have to have a specific goal in mind. В голове у вас при этом не должна быть какая-то особенная цель. You just take 15 minutes a couple of times a day, close your eyes, breathe normally with the intention of meditating. There's so many different ways to do this. You can focus on your breath. You can focus on a dot on the wall. Просто пару раз в течение дня на 15 минут сядьте, уединитесь, сконцентрируйтесь на своем дыхании и посидите в тишине. And now here's a quick fix for those overly anxious moments when you are freaking out. И сейчас вот маленький совет для тех моментов, когда мы в кусках, когда мы вообще все вне себя, когда мы не знаем, как справиться с самими собой. When your thoughts are running away from you and you're paralyzed with fear. Когда вы парализованы страхом, когда вы даже думать не можете. Because what's happening there is your body is producing cortisol, a hormone. В этот момент ваше тело производит гормон кортизол. And it's out of control. И все, вы уже не контролируете себя. You're not going to be able to creatively think your way out of it. И вы не в состоянии ничего создавать. What you need is a biological reset. Вам нужно биологически перенастроиться. And you can do that by breathing. И делать вы это можете просто дыханием. It can look something like this. Just like that. Вот так. Я даже повторять не буду. Так красиво. Thank you, I can breathe. Doing that will give you that reset so that now you can think clearly again. И вот когда вы таким образом, с помощью дыхания себя успокоите, вот тогда вы сможете опять нормально критически мыслить. You have access to so many resources and people here. У вас есть доступ к новому ресурсу, к новым ресурсам, к новым людям. Training and opportunity. У вас есть прекрасные обучающие возможности. And Roman brings in people like me to help you with your mindset. И Роман приводит таких людей, как я, и мы помогаем вам изменять свое мышление. But it's up to each one of you to take it on. Но это решение каждого из вас. Возьмете вы это или нет? I want to know, I want to leave here feeling like what I said landed, that you're going to do something with this. Мне очень хочется надеяться, что вот то, о чем я сегодня говорил, вы возьмете, и что вы что-то с этим будете делать. That you'll learn to be an observer of your own reactions and know that you can make other choices if the choices you're making don't make you feel great. И что вы научитесь быть наблюдателями за собственными реакциями. И что вы будете выбирать то, что будет делать вас счастливыми. And just know that you are in the right place at the right time with the right people. И я хочу, чтобы вы знали, что вы находитесь в нужном, правильном месте, в нужное время и с правильными, нужными людьми. So again, I really want to thank you for your generous welcome. И я еще раз хочу поблагодарить вас от всего сердца за ваш прекрасный прием. But the best way you can thank me is just to do what I'm saying. Но самое лучшее, как вы можете меня отблагодарить, делайте то, о чем я вам сегодня говорил. Thank you all very much. Спасибо.